А, всем привет, Баджи Класс. Сейчас будет обучение этому ментальному фокусу. Для него понадобится специальная колода, как вы уже поняли. И, конечно же, предсказание. Его можно написать на бумажке, ну или вот, как я, на белой карте. Это четыре цифры. Эти четыре цифры вы должны сами выбрать. То есть любые четыре числа. От 1 до 54. Так будет логичнее. И желательно, чтобы они были где-нибудь разные. То есть вот 18 49, 23, 8. Они прекрасно подходят. И колода карт. Начнем со ставки этой колоды карт. Эту карту пока уберем. Колода карт, как вы знаете, состоит из 4 мастей. В этой колоде сделано так, что каждая червовая карта это 49. Каждая, ну, это 8. Каждая крестовая карта вот она. Это 17, а каждая пиковая это 23. То есть 4 мости и 4 разных числа. А, как показывает сам фокус? Естественно, из-за чего создается иллюзии, что все карты с разными цифрами? Да из-за того, что цифры написаны не всем одинаково. То есть смещенно, меньше, больше. На разных картах по-разному. Даже вот эти два числа 23 немножко отличаются. Друг от друга из этого, когда мы показываем зрителю карты, просто пролистыванием, вот, скажем, вот таким, которые в камеру вообще не знаю, как показать он что низко очень висит. Ему кажется, что все карты здесь разные. Посняв пару раз, а также сделайте эту иллюзию. дальше. К лоду карты, естественно, можно тасовать. Но зачем же нам нужна карта с числом 50? Это Джокер, который нужен для того, чтобы зритель ничего не заподозрил. То есть, она просто лежит сверху, и это создает иллюзию еще больше того, что в этой колоде все числа разные. Дальше самая простая часть фокуса. Надо сказать зрителю, чтобы он взял именно одну карту. Он возьмет любую карту. Скажем, это будет девятка крестей. Потом вы ему говорите: а, теперь другую, желательно противоположного цвета. А он выбирает какую-нибудь карту красного цвета. Затем мы говорим, чтобы было интересно, возьми карту той масти, которой здесь еще нету. А, вот так вот. И потом. И давай четвертую масть. То есть будет вот так вот. У зрителя создается ощущение, что он взял 4 совершенно случайные карты, хотя мы заранее знали, что это будут 4 карты каждой масти по одной. Естественно, эти карты уже имеют на себе числа 17, 49, 23 и 8. И вам осталось только показать, что все предсказания совпали. Спасибо за внимание, ставьте плюсы. Ну, пока!